Да. А я сложил его и устроил вокруг нас. Так мы сможем сидеть посредине, готовить нашу сальмонеллу, и ни одно опасное животное нам нипочем. Я совершил революцию в кемпинге. Вот что я сделал. Погоди. А что ты делаешь теперь? Чем лучше всего разжечь огонь? Бензином. Интересно, каков мир изнутри его головы? Вы готовы? Да. Узрите! Я создал огонь повсюду вокруг нас. Гениально. Джереми, Жарковато. Что? одно из многих преимуществ традиционного сидения вокруг костра — возможность отсесть от направления дыма. Верно, мой этого не умеет, зато мы в безопасности. Пригнись, пригнись. Так легче. Я уже пригнулся, и еще хуже. Нет, тут лучше. Итак, Что? где палатки? В машинах. Но Ты чертов придурок.